예, 오늘 성경에 있는 인물들 가운데 에스더에 대해서 우리가 언약의 관점으로 살펴보겠습니다. Среди личностей из Библии мы сегодня с вами рассмотрим с точки зрения Завета про Эсфирь. 이 에스더가 어떤 사람이냐? Эсфирь, она была каким человеком? 오늘 성경에 에스더라는 사람이 나오고 그 사촌 오빠인 모르드게가 나와요. Тут можно увидеть, говорится про Эсфирь и также Мардохей. 이 사람들은 포로로 끌려온 사람들이에요. Это люди, которые были в плену. 포로로 끌려왔는데 이스라엘이 바벨론에게 멸망당하잖아요. Израиль, можно увидеть то, что было поражен Вавилону. 또 바벨론을 나중에 정복하는 게 이 페르시아예요. Вавилон, потом, получается, Персии, получается, его завоевали. 그래서 이제 이 바벨론과 페르시아 지역에 여기에 많은 유대인들이 있어요. И там можно увидеть, очень много было иудеев. 요 사람들이 렘넌트입니다. Эти люди были ремнанты. 물론 이제 이 바벨론에 이제 포로로 끌려가고 또 바벨론이 페르시아에 멸망하니까는 이제 바사라고 그래요. 페르시아. 여기에 이제 유대인들이 남아 있는데 이 사람들이 다 렘넌트는 아니에요. Конечно, можно было увидеть то, что и вавилонские, и также и другие, так что, то, что не все, они, конечно, оставались как ремнанты. 이 중에 이제 에스더처럼 죽으면 죽으리라. 요 사람은 이제 진짜 남은 자예요. Среди них были такие люди, как Исфирь, которая говорила, то, что если погибнуть, то погибну. Это есть 남은 자가 оставшийся. 있어야 순례자, 정복자가 진행됩니다. Должен быть оставшийся быть человек для того, чтобы был помовник и также завоеватель. 이 남은 자 사상이 구약에 굉장히 중요한 이 언약의 이 사상이에요. Оставшийся человек, вот эта идеология, она очень важная была, тем более это было в Ветхом 그래서 Завете. 하나님은 언제든지 남은 자 중심으로 시대 복음화를 이루십니다. И непременно Бог через оставшегося человека, Он делает евангелизацию эпохи. 자, 우리 이제 살다 보면은 걱정거리, 문제 굉장히 많잖아요. Живя в этом мире, у нас очень много разных проблем и также переживаний. 거의 이게 24가 될 정도로. Настолько много, что просто это как 그래서 하나님 24 모르는 часа. 사람은 아침에 눈 뜨는 순간부터 밤에 잘 때까지 또 꿈속에서까지 24 걱정해요. И люди, которые не знают Бога, они, получается, постоянно переживают, даже во сне они переживают. 부자도 걱정하고 가난한 사람도 걱정하고 И богатый человек переживает, и также бедный человек переживает. 능력 있는 사람이나 능력 없는 사람이나 걱정이 떠나질 않아요, 실제로. И также те люди, которые имеют большие способности, тоже переживают, не исключение в этом. 이렇게 되면은 반드시 여기서 나오는 게 인본주의, 휴머니즘이에요. Тогда тут непременно выходит что? Гуманизм. 이게 인본주의를 쓰는데 이게 이제 계속해서 반복이 된단 말이에요. Используешь гуманизм, и потом еще постоянно, в постоянстве это ты делаешь. 이게 반복이 계속 된단 말이에요. И это получается в постоянстве, ты его делаешь опять. 요거를 갖다가 전문 용어로 뭐라고 그러느냐? 비시어스 서클이라고 하는 게 뭐냐면 악순환이야. 악하게 계속 순환되는 이게 반복되는 거예요. И это делается еще так же, как получается идет в худшую сторону, это получается в плохое обращение идет. 그러니까는 이게 이제 결국에는 노예 포로 속국이 되죠. И так это получается колония, получается плен, и получается постоянно ты в рабстве находишься. 계속해서 이 악순환 가운데 있으니까는 이 사람들은 유랑민이 돼 버리는 거예요. Так как это получается в худшую сторону, и потом они, получается, просто блуждают. 참 안타깝게도 어떤 목사님, 어떤 교회는 다락방 한다고 교인들 나가고 다락방 또 그럼 안 하겠다 그래갖고 더 많이 나가고. Очень жалко, есть такие пастора, такие церкви, которые говорят, то, что мы будем делать деноминацию Тарапан, и они уходят, люди говорят, что не будем делать, еще больше уходят. 그래서 지금 상당히 심각한 지경에 빠져 있어요. И находятся в таких очень серьезных ситуациях. 앞으로도 많이 나갈 거라고 예상하고 있어요. И в дальнейшем, мне кажется, многие будут также из церкви уходить. 거기에 아주
깊이 관계돼 있는 그 사람이 얘기해 주더라고요. Тот человек, который, получается, глубоко вмешан в это, он мне говорит. 인본주의는 또 다른 인본주의를 낳아요. Гуманизм делает другой еще один гуманизм. 인간의 대책은 더 나쁜 결과를 가져옵니다. Человеческие методы, получается, они приносят еще худшую сторону. 이때 뭐 해야 된다고요? И в этот день что нужно делать? 오직 Только. 무조건 이거 해야 돼요. Нужно непременно в только 이거 안 войти. 하면은 방랑객 됩니다. 유랑민 되는 거예요. Если так не будет, будете просто блуждать. 그 유랑민이 결국에는 노예 포로 속국이란 말이에요. И потом, в конце концов, это просто будет плен, колония и просто рабство. 그래서 이제 둘 중에 하나예요. И одно из двух. 우리가 뭐 누구든지 다 어렵잖아요. Каждому человеку всем тяжело. 여러분 이게 얼마나 어렵습니까? 지금 전쟁 터져갖고 포로로 끌려가고 노예가 되는데 Как вот тяжело, представьте, была война, получается, их взяли в плен, потом они как рабы. 지금 인간의 삶이라고 하는 게 노예 포로 속국이거든요. И их жизнь просто получается плен, колония и просто рабство. 결국 노예 뭐 돈의 노예죠 뭐. Просто рабство в данный момент тоже можно увидеть. Многие любят просто рабы денег. 오로지 먹고 사는 거에 노예예요. Ради того, чтобы просто прожить, пропитаться, просто они рабы. 그 부분에 포로죠. И просто они в колонии. 자, 그럴 때 내가 어떻게 이 문제를 해결할 것인가 생각하면은 인본주의 쓸 수밖에 없어. Если ты будешь думать, как мне разрешить эту проблему, конечно, ты будешь использовать свой же гуманизм. 우리 기독교인들이 이렇게 어려움 당할 때 하나님 이 어려운 문제 해결해 주십시오. 그러면은 반드시 유랑민 됩니다. И если даже христианам будут говорить, то, что Бог, разреши мою эту проблему, непременно вы будете потом блуждать. 왜 그렇죠? Почему? 이유가 있어갖고 문제 하나님이 주신 거거든. Так как есть причина, поэтому Бог даровал тебе и проблему. 근데 지금 제가 볼 때는 거의 전 세계 기독교인들은요 문제 생기면은 문제에만 매달려요. Но в основном я вижу христиане, если они видят проблему, они просто зависимы от этой проблемы. 그러면은 점점 더 나빠져. Тогда все хуже 이게 приходит. 얼마나 어리석습니까? Тогда это же очень глупо. 다락방 한다고 나가고 안 한다고 나가고. Говорят, что мы будем делать горницу, и они уходят. Говорят, что не будем делать горницу, тоже уходят. 그럼 남아 있는 사람들은 뭐예요? Тогда те, которые остались, что? 앞으로도 둘 중에 하나잖아요. Тогда одно из двух из них. 다 나가게 돼 있어요. Все потом уйдут. 그게 유랑민입니다. Вот это блуждающиеся 여러분 люди. 그런 사람들 붙잡고 세계보험 할 수는 없잖아요. С такими людьми же мы не можем делать евангелизацию всего 자, мира. 이런 어려움은 언제든지 있어요. Такие трудности непременно они есть. 어떤 사람들은 하나님 제발 나에게 좀 이 어려움 좀 없게 해달라고 기도해요. Некоторые люди молятся, Бог, сделай так, чтобы эти трудности у меня теперь не были. 그거 바른 기도 아니에요. Это неправильная молитва. 하나님의 아주 중요한 방법이거든요. 이 어려움이. Это очень важный метод Божий, вот эти трудности. 여러분 렘넌트가 돼야 순례자가 되고 정복자가 되는 거예요. Ты должен быть ремнантом, чтобы быть полотником потом и завоевателем. 여러분 이렇게 돼야 우리가 이렇게 돼야 망대 여정 이정표가 되는 거예요. Так должно быть, чтобы была башня, и потом указатели, и также путешествия. 이렇게 돼야 오직 유일성 재창조 이게 되는 거예요. Так должно быть для того, чтобы получилось столько единственность и новое творение. 이렇게 돼야 이 24, 25 영원이 되는 거죠. И, естественно, потом получится 24-25 и вечность. 이렇게 여러분 24, 25 영원이 되면은 그때부터는 인본주의 쓸 필요가 없습니다. Если получится 24-25 и вечность, тогда не нужно использовать свой гуманизм. 계속 이렇게 비시어스 서클 이게 악순환이 되는 거는요. 결국에는 24 수준에서 머물기 때문에 그래. Это идет всю худшую сторону, как замкнутый круг получается. И ты будешь постоянно находиться в 24 근데 своем. 이 24가 떡 24 수준이거든요. Но 24 свое это просто хлеб 그 24. 염려 24 수준이야. И просто переживание 24. Вот 교회 такой уровень. 다녀봤자 종교 24 수준이야. И просто ходишь в церковь, и просто уровень религии. 그래 이 수준을 벗어나지를 못한단 말이에요. И ты не можешь избавиться от этого уровня. 이게
끊임없이 계속 반복되는 거예요. И это постоянно получается как замкнутый круг, постоянно повторяется. 여러분 그래서 이 악순환 속에 있느냐 아니면 언약의 흐름 속에 있느냐 이게 너무 중요하단 말이에요. И поэтому очень важно, ты находишься в течение завета или ты находишься в этом замкнутом круге. 오늘 성경에 등장하는 에스더 그리고 에스더의 사촌 오빠 이 모르드게 이 사람들은요 이 속에 있는 사람들이야. И люди, которые сегодня представлены из Библии, Исфир и Мардахей, они вот люди, получается, которые находятся в этом 그래서 категории. 다니엘 성경도 그렇고 에스더 성경도 그렇고요 남은 자들의 이야기예요. И Даниила, получается, и также Исфира, если посмотреть эти книги из Библии, это те люди, которые остались. 자 지금은 이제 이 시대가 페르시아가 세계를 장악하는 이런 시대예요. В этой эпохе, получается, Персии, они захватили весь эту эпоху. Всю эту 발음도 эпоху. 잘 안 돼요. 아하수에로 왕을 이렇게 써요. 제르세스 아하수에로 왕. 이게 페르시아 왕이 왕. И даже очень тяжело сказать это имя, получается. Царь Персии — это царь Ахашверов. 이 페르시아 이 굉장히 막강한 나라잖아요. И вот, получается, это такая очень большая страна была. 이때 이제 이 페르시아 왕의 왕비가 이제 쫓겨납니다. И получается, в тот момент царица, получается, ее изгнали. 왕의 말을 안 들었기 때문에 이제 쫓겨난단 말이에요. Так как не послушалась царя, получается, ее изгнали. 그래서 이 왕비가 이제 이그 디포설 당해 완전 폐위 당하죠. Получается, отслушалась приказа царя, ее вообще изгнали. 그리고 이제 대신에 에스더가 이제 페르시아의 왕비가 되잖아요. И потом, получается, Исфир становится царицей. 자 여기에 이제 이 에스더를 이제 이 그 사촌 오빠지만은 친딸처럼 양육했던 사람이 모르드게입니다. И Исфир, получается, как это был двоюродный брат, но несмотря на это, он заботился о Исфире как свою дочку. 이 모르드게는 에스더를 그냥 양육한 게 아니고요. 언약으로 양육한 거예요. И он не просто заботился как о своей дочке, получается, он заветом с ней смотрел. 모세 어머니 요게벳이 있잖아요. У Моисея была мама Йогабед. 그리고 사무엘의 어머니 한나가 있잖아요. И у Самуила также была мама Анна. 근데 아빠가 이렇게 한 거는 잘 없어요. 성경에 보니까. Но почему-то, как интересно, в Библии нету такого, чтобы говорилось про отца. 근데 모르드게는 이 에스더를 자기 사촌 동생을 정말 언약으로 양육한 이 언약의 아빠 같은 역할을 한 것 같아요. Но Мардахею можно увидеть то, что он за ней ухаживал, смотрел, получается, в завете. 이 모르드게는 그 포로로 끌려온 자다라고 여기 2장 6절에서 얘기하고 있어요. А Мардахею говорится из Исфиры 2.6, то, что был племенным. 그리고 모르드게가 에스더를 딸같이 양육했다 그랬어요. Был пленен, и также Мардахей заботился об Исфире, как о своей дочери. 딸같이 양육했다 이 말은 양육을 잘했다가 아니고 언약을 제대로 전달해 줬다는 거죠. Заботился как о своей дочери, это не говорится то, что он хорошо воспитывал ее, говорится то, что он правильно передал завет ей. 이 모르드게가 이제 이 그 에스더를 양육을 하면서 에스더 성경 2장 10절 20절에 보면은요. 굉장히 중요한 명령을 합니다. 부탁을 합니다. И даже посмотреть Исфир 2.10 и также 2.20 говорится о очень важной просьбе. 말하지 마라. Говорит Мардахей, не говори. 왕비가 됐는데도 모를 정도로. Настолько, что даже, чтобы никто не знал, 뭘 말하지 마느냐. что не говорить. 사람들은 지금 이 에스더가 유대인인 걸 몰라요. Люди не знают, что она иудей. 모르드게도 유대인인 걸 몰라요. И Мардахей также не знал. 이거를 지금 알면 안 돼. И нельзя, чтобы люди знали об 그러니까 이 этом. 모르드게는 하나님의 시간표에 대해서 굉장히 성령 인도를 잘 받는 사람이야. И получается, эти были люди, которые очень правильно получали руководство Духа Святого. 말해야 될 때가 있고 말 안 할 때가 있습니다. Есть такие моменты, когда нужно говорить и когда не нужно говорить. 예루살렘에 머물러 있어야 될 때가 있고 땅 끝까지 가야 될 때가 있는 거예요. Есть такой момент, когда тебе нужно оставаться в Иерусалиме, и есть такой момент, когда тебе нужно идти до края земли. 그래서 세상 말로 낄낄빠빠를 잘해야 돼. Нужно правильно, получается, стоять. Если нужно стоять, то стоять. Если не стоять, тогда не стоять. 오, TCK가 잘 알았는데. 여러분 성령 인도를 진짜 잘 받아야 되잖아요. Реально нужно правильно получать исполнение руководства Духа 그래서 Святого. 그거를 성령 인도를 잘 받아야
이게 하나님 인도를 잘 받는 거잖아요. 이 그 시간표 인도를 잘 받는 거잖아요. Нужно правильно получать руководство Духа Святого, чтобы находиться в правильном расписании 네, Божьем. 제가 볼 때 모르드게는 알고 있는 거예요. И я смотрю, вот Мардахей, он знал об этом. 앞으로 일어날 일을 알고 있어. Он знал, что будет опережать его. 에스더가 얼마나 중요한 역할을 해야 될지를 알고 있는 거예요. Он знал, что Исфир будет делать очень важную роль в 네, дальнейшем. 모르드게에게는 에스더가 렘넌트예요. И для Мардахея, получается, Исфир это было ремнант. 자기 자녀와 같지요. Это как свой ребенок. 그래서 내 자녀 같은 에스더를 통해서 하나님의 뜻이 이루어질 것이다. И через такую дочку, как свою дочку, получается, Божий завет, Божий план свершится через нее. 어떻게 포로로 잡혀온 유대인이 이 대페르시아 제국의 왕비가 될 수 있냐 말이죠. Как вот люди, которые были плененные, получается, она еще смогла стать царицей. 그렇다면은 하나님이 에스더를 통해서 중요한 일을 하실 것이다. Тогда что это означает? Непременно Бог будет делать очень важную роль через Исфирь. 그러니까 지금은 유대인인 거 말하면 안 된다. И поэтому нельзя тебе сейчас говорить, что ты иудей. 뭐 그냥 이게 뭐 관련이 있는지는 모르겠는데 우리가 이제 중요한 현장에 가면은요. 다락방 얘기를 안 할 때도 있고 할 때도 있습니다. И знаете, вот это также может зависеть такое, то, что на местах действия иногда нам нужно говорить про горницу, иногда, может быть, и нет. 지난주에 이 동네 아저씨들 2명이 우리 교회 왔어요. На прошлой неделе, получается, две мужчины из моего района дома пришли в нашу церковь. 근데 사회를 보는 분이 그랬나? 기도하는 사람이 그랬나? 그날따라 유난히 다락방 얘기를 많이 해야 돼. Но почему-то тогда, получается, когда был рассказ или там молитвы, постоянно что-то говорили про Таракпан очень много, 근데 горницу. 어쨌든 뭐가 중요한 게 아니고 우리가 진짜 말해야 될 때가 있고 기다려야 될 때가 있어요. Но это не очень так важно, получается. Иногда есть такое, то, что нужно действительно говорить, иногда нужно просто подождать. 자, 지금 모르드게가 굉장히 지금 이 페르시아에서 중요한 이 직책을 맡고 있어요. 중요한 이 고관이에요, 아주. Мардахей, получается, также имел такой пост очень важный. 어느 날 이 모르드게가 왕을 이렇게 왕한테 쿠데타를 일으키려고 하는 두 사람을 보게 됐어요, 몰래. Он также увидел, получается, таких людей, которые, получается, узнав о заговоре против царя, двух человека. 그래서 이거를 이 모르드게가 에스더에게 이제 얘기를 해요. И услышал их разговор, и он говорит это Исфире. 그리고 에스더는 이거를 왕에게 얘기합니다. А Исфир сказала царю от имени Мардахея. 왕을 이렇게 이 배반하려고 하는 이런 계획이 있다. Это были такие, получается, планы, чтобы, получается, было что-то против царя. 근데 이거를 우리 사촌 오빠인 뭐 어떤 사람은 삼촌이라는데 삼촌 아니에요. 사촌 오빠, 사촌이에요. 사촌 오빠인 모르드게가 발견했습니다라고 왕에게 보고를 하는 거예요, 에스더가. И Исфир говорит это царю от имени Мардахея, то, что Мардахей это узнал. 그래서 이제 반역을 하려고 했던 두 사람이 이제 사형을 당하죠. И получается, эти люди, которые говорили так об этом, их убили. 그리고 이거를 이제 기록을 합니다. И потом, получается, записывают это. 이제 궁중일기라고 하는 거기에 이제 역사책에 이제 일단 기록을 하죠. Получается, они в книгу дневнике, получается, записали это у 근데 царя. 어쩐 일인지 왕이 이거를 잊어버린 거예요. 이게 굉장히 중요한 사건이거든요. Это было очень важное событие, но царь об этом забыл. 굉장히 중요한 사건인데 그렇다면은 이 왕에게 쿠데타를 일으키려고 하는 이 사람들을 말해준 모르드게에게 상을 줘야 되잖아요. Тогда вот так как сказали о том, что, получается, о важной такой вести, их убили, ну тогда Мардахею надо было же какую-то премию какую-то дать. 근데 награду. 하나님이 이 왕에게 잠깐 잊어버리게 하신 것 같아. Но мне кажется, Бог так сделал, чтобы царь забыл про это. 요셉을 술 맡은 관원장이 잊어버린 것처럼. Как получается, Иосифа тоже, получается, забыли, когда он находился в тюрьме. 예, 하나님 하시는 일이 이게 굉장히 기가 막힌 거예요. И то, что Бог делает вот так, это очень удивительно. 자, 이렇게 만약에 이 모르드게가 이렇게 왕을 이렇게 반역하려고 하는 이거를 왕에게 알려줘 갖고 이걸 이제 막았다. 그러면 모르드게를 막 최고로 높이고 상을 주고 뭐 이래야 되잖아요. Если вот, получается, знали то, что вот защитили, получается, царя, и это Мардахей об этом узнал, тогда ему надо было награду или премию дать и его поставить на высокую должность. 자, 여기에 이제 하만이라고 하는 사람이 이제 등장을 합니다. Можно здесь увидеть такого человека по имени Амана. 여러분,
하만이 등장하는 게 맞는 거예요. Чтобы появился Аман, это правильно. 저는 하만이 누군지 생생하게 봤어요. Я очень хорошо даже видел, кто такой Аман. 하만이 등장하지 않으면은 모르드게와 에스더는 성경에 기록될 이유가 없어. Если не было бы Амана, тогда не нужно было бы писать в Библии про Есфирь и Мардохей. 근데 이 하만은 되게 아주 강경한 사람, 아주 이 비겁하고 아주 이 간사하고 이런 사람이에요. Аман был таким, знаете, очень хитрым, так скажем, гневным таким 근데 человеком. 그렇게 해갖고 이 사람은 이제 2인자 자리까지 올라간단 말이에요. И таким образом он, получается, стоял на высокой должности своей. 자, 그런데 하만이 지나갈 때 모든 사람들이 무릎 꿇고 절을 해야 되거든요. И когда Аман проходит, все люди должны были преклонить колени и поклониться к нему. 근데 모르드게는 안 그래. Но Мардофей нет. 너무 뻣뻣한 거예요. Он был очень тверд. 굉장히 기분 나쁘죠. И ему не нравилось это. 그러면 어떻게 해야 될까요? Тогда что нужно делать? 당연히 이제 거짓말 해야죠, 왕한테. Тогда нужно было, конечно, сказать ложь царю. 우리 페르시아 나라에 여러 민족이 있지 않습니까? В нашей, получается, царь Персии у нас есть разные, получается, разных наций люди. 뭐 예를 들어서 지금 중국 같은 경우는 56개 민족이 있어요. Например, в Китае сейчас есть, получается, 56 우리 разных 페르시아 наций. 제국 내에 많은 민족이 있습니다. И также, получается, говорит, то, что у нас также в Персии также живут разные из разных стран. 근데 그 중에 한 민족이 왕의 명령을 따르지 않습니다. Но одно, получается, такая страна, которая не следует за царем. 원래 하나님 시나리오가 이래요. 원래가 그래요. Вот такая сценария, так скажем, от 사람은 Бога 듣는 это 대로 было. 말하고 보는 대로 말하고 생각대로 말하고 추측해서 말하고 거짓말로 말하고 보태서 말하고 원래 그래요, 원래. Это всегда так. Они говорят то, что они видят, то, что говорят, они слышат, то, что они видели, и говорят, еще прибавляют, еще обманывают туда. 하만이 있어야 에스더 성경이 재밌는 거예요. Аман должен быть для того, чтобы сама Библия, книга Есфира, чтобы была интереснее. 그래 그 영화를 아주 극적으로 재밌게 만드는 사람이 하만이에요. И даже если так сказать, что фильм, сценарий, получается, лучше и интереснее делает Аман. 그래야 주인공이 빛나거든요. Тогда будет главный герой сверкать, так скажем. 근데 하만은 마귀 역할을 해야 돼. Ну и также Аман должен делать роль дьявола. 마귀 역할을 하는 하만은 저주받게 돼 있어요. И он же, получается, должен получать и проклятие, потому что он делает роль дьявола. 하만을 쫓아가는 무리들도 함께 저주받게 돼 있어. И те люди, которые следуют за вместе Аманом, и также они будут получать проклятие вместе 이게 с ним. 옛날이나 지금이나 똑같아. Это одинаково, что было и раньше в древних веков, и также сейчас. 그래서 하만이 한 민족이 있는데 왕의 명령에 순종하지 않는다. И он говорит, есть один народ, получается, а этот народ, получается, не послушается тебе, царю. 그러니까는 왕이시여 그 민족을 완전 멸망시켜야 왕의 자리가 든든해질 것이다. И поэтому, царь, получается, прикажи, чтобы истребить, получается, этот народ, чтобы ты, получается, стоял твердо и спокойно. 너무 그럴듯하죠. И вроде бы, кажется, пойдет такая сценарий. 이 하만은 인사 안 하는 모르드게만 죽이는 게 아니고 모르드게가 유대인인 거 알거든요. 그 유대인들 다 죽이기로 작정을 하는 거예요. И получается, Аман знал то, что Мардохей, получается, является иудеем, и поэтому он хотел, чтобы все иудеи, получается, вместе с ним, чтобы они были истреблены. 그렇게 해서 이제 딱 이거를 이제 문서를 만들어야 되잖아요. И нужно же, получается, сделать такое письмо. 이 회개 감사를 해야 되잖아요. И нужно же, получается, так сделать такое письмо. 얼마나 똑같습니까? Похоже, даже и сейчас, получается, на 그래서 данный 하만이 момент. 꾸민 거는 왕의 조서를 왕의 명령을 이제 받아내는 거예요. И для того, чтобы написать это, нужно, получается, приказ получить от царя. 여러분 다니엘과 세 친구도 마찬가지잖아요. То же самое было, как у Даниила и три друга. 그 당시는 이제 바벨론 나라잖아요. В то время, получается, было Вавилон. 지금 왕이 세운 신상한테 절하지 않는 놈들이 있습니다. Царь, есть такие люди, которые не поклоняются тебе. 이 사람들 반역자입니다. 죽여야 됩니다. Их нужно убить, их нужно иструбить. 이 증서에 왕 도장을 좀 찍어 И 주십시오. поэтому в своем указе вот поставь свою печать. 너무 똑같죠? Очень похоже, да? 그걸 알고도 다니엘은 계속 기도 24 누렸던 거예요. Зная об этом, Даниил постоянно находился в молитве 24. 다니엘의 세 친구들은 대답할 필요가 없다고 그랬어요. И Даниила три друга, они сказали то, что не нужно даже отвечать. 자, 이때 이제 모르드게가 이제 등장하는 거죠. И тогда можно увидеть Мардохея. 지금이 바로
하나님의 시간표다. Сейчас вот это есть Божье расписание. 이제는 드디어 이제 네가 유대인인 것을 말할 때가 됐다. А теперь настало время, чтобы тебе сказать, что ты иудей. 그리고 네가 왕비의 지금 자리에 있는 것은 이때를 위한 것이다. И то, что ты находишься, получается, как царицей, это для того, чтобы вот сейчас сказать об 이 этом. 중요한 때에 네가 잠잠하면은 저주받는다. И важно в этом, получается, расписание. Если ты будешь просто стоять молча, тогда ты получишь проклятие. 이때 이거를 에스더가 알아들은 거예요. И Эсфирь, она очень правильно поняла об этом. 렘넌트는 알아들어요. Ремнанты понимают. 이러한 정말로 이 절대절명의 이 그 위기 가운데에 내가 무엇을 해야 되는지를 아는 게 렘넌트입니다. В самом кризисе, что мне нужно делать, и правильно получаете руководство, это вот есть ремнант. 이때 약삭빠르게 인본주의 쓰고 어느 편으로 가는 게 더 유익할까라고 생각하는 사람은 방랑자, 그 유랑민 될 수밖에 없어요. 당연하죠. А те люди, которые в такие моменты думают, то, что на какой стороне лучше стоять, где будет больше выгода мне, конечно же, они будут просто людьми, которые блуждают. 여러분 세상 정치판도 똑같아요. И то же самое это находится и в политике. 큰 회사도 똑같아요. И в больших крупных компаниях то же самое. 그냥 사장한테 회장한테 그냥 아부하고 뭐 이런 사람들이 있어요. Есть люди, которые просто поклоняются, получается, всем высокопоставленным людям. 여차하면 배신하고 떠나가고. А потом, если не нужно, потом отвергают и уходят от них. 어떤 사람은 회사의 중요한 이 기밀들 다 산업 스파이가 되고 다 빼돌리기도 하고. А потом они, например, делают как спай, получается, в этой компании, всю эту информацию берут и делают это все в зло. 그리고 딴살림 차리기도 하고. И потом начинают свою же компанию 그 строить. 사람들이 평상시에는 굉장히 충성된 것처럼 이렇게 했단 말이에요. Всю свою жизнь они были как будто на их стороне, как будто им помогали наоборот. 아주 중요한 고백을 했습니다. И очень важное исповедание было тут. 만약에 내가 죽는다면은 나는 죽을 것이다. Если погибнуть, погибну. 여러분 이게 바로 오직이 된 사람입니다. Это вот тот человек, который получилось только 이럴 единственность. 때는 아무런 인본주의 쓰지 않아요. В такие моменты не нужно употреблять гуманизм. 오직이 됐죠. Получилось только. 하나님만 바라보는 거죠. Только взираешь на Бога. 하나님의 계획을 알아차렸잖아요. Они понимают Божие, получается, расписание, 게임 Божий план. 끝났다는 것을 알지요. Знают, что игра покончена. 이때 일어나는 게요. 25시에 일어나. И тогда происходит дело 25 여러분 часов. 잘 보세요. 어느 날 왕이 잠이 안 오는 거예요. Посмотрите внимательно. Однажды царю не хотелось спать. 참 이상하죠. Очень странно. 하나님이 하셨다는 게 이제 보여지시죠. Видно, что Бог это сделал, так? 잠이 안 오니까 심심하잖아. Так как не хочется спать, ему неинтересно. 지금 같으면 뭐 휴대폰으로 게임하면 될 텐데. Скучно было. Вот, например, сейчас можно было бы просто 그래서 смартфон свой 왕이 зайти. 궁중일기를 읽기 시작한 거예요. И потом, получается, что он делает? Он читает, получается, памятную книгу 와, свою. 이걸 읽다 보니까는 와, 세상에 이런 충신이 없는 거예요. Почитал и действительно удивился, что есть такой человек, который предназначенный. 자기를 죽음의 위기에서 건져낸 사람이 있는 거예요. Был такой человек, который его спас, получается, от смерти. 전에는 그냥 잊어버리고 지나간 것 같아. Раньше просто он забыл про этого 야, 이 человека. 사람 최고의 우리나라 영웅이다. И потом он понимает, то, что этот человек прям герой для 이 사람 меня. 상 받았냐? Он получил ли награду? 상도 안 받은 거예요. Нет, он не получил даже 근데 награду за 본인은 это. 또 뭐 자기 자랑도 하지 않아. И он даже не хвалится собою. 자기 주장도 하지 않아. Он не говорит свои мнения. 그래서 왕이 이제 이런 마음을 갖게 된 게 25시잖아요. И то, что у царя такое сердце появилось, такое желание, это же тоже есть 25. 2인자 모르드게를 2인자 하만을 불러. И зовет Амана. 야, 내가 저 반역자들 때문에 죽을 뻔했다. Я вот мог бы умереть из-за вот тех людей. 근데 나를 구해준 자가 있다. Но был человек, который меня спас. 하만은 자기 자신 얘기하는 줄 알았던 거예요. А Аман подумал то, что он говорит про себя. 하여튼 성령님도 못 받는 사람은요 착각도 진짜 급수 몇 단이야 아주. Те люди, которые не получают руководство даже Духа Святого, их даже уровень очень 야, низкий. 이런 사람은 어떻게 했으면 좋을까?
Тогда как этому человеку сделать? 뭐 하만이 뭐라고 그러겠습니까? Ну, конечно, Аман, как вы думаете, что 이렇게 сказал? 훌륭한 국가적인 영웅은 최고로 예우를 해줘야 된다. Такой герой, который вас спас, ему нужно наилучшую награду 그 дать. 최고의 이 황금 마차를 아주 최고의 이 리무진 태워갖고 카퍼레이드를 하게 해야 된다. Наилучшую золотую, получается, все золочено, или там лимузин, ему всем нужно самое лучшее дать. 모든 백성들이 다 절을 하도록 해야 된다. Сделать так, чтобы весь народ поклонялся к нему. 쥐가 그 주인공인 줄 착각한 거예요. Он подумал, что это про себя, про его говорят. 이게 모르드게라는 사실을 하만이 나중에 알게 되죠. А потом Аман понимает, что это говорилось про Мардахея. 그리고 이제는 에스더가 딱 등장하잖아요. И тут появляется еще Исфирь. 에스더가 굉장히 지혜롭게 왕한테 얘기를 하죠. И она очень, получается, мудро говорит 이 царю. 왕의 마음을 아주 즐겁게 해줘. 큰 잔치를 벌이고. Делает большой пир, делает так, чтобы царю было очень нравилось, чтобы он 네 радовался. 소원이 뭐냐? 네가 말하는 대로 다 И 들어줄게. он говорит потом, ну что за твое желание, говори мне, я тебе 여러분 все 이게 исполню. 인간의 계획으로는 안 되는 일이거든요. Эти такие дела с человеческими планами вообще не получаются. 이때 에스더가 얘기하는 거예요. И тогда здесь Исфирь говорит, 우리 민족을 다 몰살시키려고 하는 계획을 가진 자가 있다. есть человек, который хочет мой народ, получается, истребить. 그 사람이 하만이다. И этот человек есть Аман. 그 전에 하만은 국가적인 영웅을 위해서 카퍼레이드를 해야 되는데 하만이 그 말을 몰고 가는 거기다 거기에 이제 모르드게가 딱 타잖아요. И получается, должны были, получается, убить, как он думал, то, что убьют, получается, Мардахея, получается, наоборот тут происходит. 순식간에 몰락했죠. И получается, его просто 자기가 сразили. 그렇게 미워하고 죽이고 싶었던 그 사람이 최고로 높아졌고 자기는 거기서 시중을 드는 거예요. Получается, Мардахея, получается, его повысили, а он, получается, просто как под ним находился. 그 정도가 아니고 이제 하만은 결국에는 행인, 교수형을 당하잖아요. А потом, получается, можно увидеть то, что наоборот его, получается, еще и 그리고 повесили. 가장 중요한 거, 이제 이스라엘 이 유대인들이 슬픔이 변하여 기쁨이 되었다. И потом, получается, праздник Пури, то, что с грусти, получается, в радость превратилось, что 9장 означает. 22절에 나와 있어요. Говорится в 9 главе, 22 стихе. 그 다음에 애통이 변해서 셀리브레이션이 되었다. 축제가 되었다. Получается, это был просто пир. 우리 유대인들이 다 죽을 뻔했는데 하나님이 살려주셨다. Все иудеи должны были, чуть ли они не умерли, но Господь, получается, их спас всех. 모르드게를 사형시키려고 했던 하만이 대신 사형을 당했다. Аман, получается, хотел, чтобы Мардахей, получается, его убили, но наоборот, он умер вместо него. 이 부림절을 통해서 그리스도가 나타납니다. И через праздник Пурим, получается, проходит 굉장히 저는 Христос. 이게 놀라운 일이라고 봅니다. Я считаю, что это удивительные дела. 지금도 하나님이 하시는 원리는 너무나 똑같아요. И сейчас принцип, который Бог делает, оно очень похоже на это. 여기에선 잘나고 못나는 게 중요한 게 아니에요. Тут не важно то, что ты крутой или нет. 능력이 있고 없고가 중요한 게 아닙니다. Не важно, у тебя есть способности или нет. 복음 24, 기도 24가 돼야 돼요. Должна быть молитва 24, благая весть 오직으로 24. 답을 내야 돼요. Нужно сделать ответы совершенно в только. 이미 우리에게는 불임절이 온 거예요. Уже к нам пришел праздник Пурим. 그게 복음 24죠. Это есть благая весть 우리 안디옥 24. 시간표가 불임절이에요. Наше расписание Антиохии это есть праздник 슬픔이 Пурим. 변해서 기쁨이 됐잖아. Получается, от плача пришла радость. 이 morning이라고 하는 이 그 단어 영어 단어는 장례식 때 통곡하는 그거 말하는 거거든. И также тут говорится о таких условиях, когда, получается, плачут, как это получается на поминках. 근데 셀리브레이션 축제가 된 거예요. Но превратилось как в праздник, получается. 여러분 이 말씀이 지금도 성취되어지고 있습니다. И это слово сейчас же и свершается. 에스더와 같은 남은 자의 축복을 받게 되시기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы также получили такие ответы, как оставшийся человек, как Исфирь. 하나님 은혜를 감사드립니다. Господь, мы благодарим за Твою благодать. 우리에게는 이런저런 어려움이 많이 У 있습니다. нас есть такие разные проблемы. 그런데 우리를 도와줄 자가 아무도 없습니다. Среди этих трудностей нет такого человека, который мог бы нам помочь. 우리는 그야말로 절대 불가능인 것을 고백합니다. Мы исповедуем то, что мы совершенно невозможные люди. 그래서 우리가 인본주의 쓰지 않게 하심을
너무나 감사드립니다. И мы благодарим за то, что ты сделал так, чтобы мы не использовали свой гуманизм. 오직 주님께 집중하게 해주셔서 감사합니다. Благодарим за то, что ты даешь, чтобы мы сосредотачивались на тебе. 환난을 통과한 남은 자가 되게 하심을 감사드립니다. Благодарим за то, что через эти все бури мы остались такими людьми, как оставшийся человек. 하나님의 25시가 일어남을 Мы 감사드립니다. благодарим за то, что происходят дела твоих 25 часов. 우리에게도 불임절이 일어난 것을 И 믿습니다. мы верим, то, что в нас также происходит праздник Пури. 에스더 모르드게와 같이 남은 자의 축복을 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли также наслаждаться благословением оставшегося человека, как наслаждались Исфир и Мордофей. 남은 자, 순례자, 정복자의 기도를 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли также наслаждаться молитвой оставшегося человека, половника и завоевателя. 망대 여정 이정표를 실제로 우리 안디옥 성도들이 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы все служители Антиохии, что могли реально наслаждаться, получается, башней, путешествием и твоим также, получается, указателем. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘. Аминь.